Всем привет! Сейчас я вам постараюсь рассказать все причины биения руля на примере машины GLMK. Первым делом это примитивная балансировка колес, как все любят на ее скидывать биение, причину биения. Также причиной биения может быть, начнем с рулевого управления, это люфт в тяге, самой рулевой тяге. Затем люфт в рулевом наконечнике, либо люфт в рулевом валу, зазоры между рейкой и рулевым валом. Тоже нужно смотреть. Затем могут быть причиной сайлентблоки рычага. Передние и задние. Передние и задние. Их надо проверять, монтажкой покачать, есть ли люфт, есть ли надрывы в сайлентблоке. Самая распространенная причина это шаровая. В ней может быть люфт. Зачастую на GLMK вот все жаловались, что какие-то стуки непонятные. Может быть люфт не в самом шаровом пальце, а люфт, вот у меня здесь прихвачено сваркой шаровой в самом рычаге в посадочном месте. В некоторых магазинах покупаете шаровую, не совпадает посадочный диаметр с диаметром рычага. Она должна садиться в натяг. А с некоторыми шаровыми происходит, что она как карандаш в стакане. Еще распространенной причиной является корабление тормозного диска. Проехали по лужице, его повело, на глаз это, естественно, будет не видать. И он будет как восьмерить на макроуровне, на своем там. На глазу это будет не видно, но на рулевом может вполне сказываться. Почему я, спросите, сейчас вот все разобрал. У меня небольшая вибрация идет. Я сперва разобрал левую сторону, вот сейчас разобрал правую, решил записать видео, вам показать. У меня небольшой люфт появился на правой стороне ступичного подшипника. Подшипник крутится, не шумит, крутится как новый, но здесь люфт появился, люфт. Его не слышно. А вот слышно. Миллиметр полтора, думаю, есть. И это вполне могло сказаться на рулевом. Она также могла восьмерить, допустим, легко и отдавать в руль. И причем секрет заключается в том, что не всегда на вывешенном колесе можно определить вот этот люфт подшипника ступичного, так как он подтягивается гайкой ступичной шруза. В ступицу уже заходит шлицевая от гранаты, и это все мешает. И тормозной колодки держат тормозной диск, который тоже также в свою очередь крепится на ступице. И это все мешает определить вот эти вот миллиметровые люфты. Так что если вы в идеале хотите определить, в чем проблема, надо разбирать и смотреть. Также вот шаровую монтажкой покачаешь, не всегда ее определишь, что вот этот, как я уже говорил, повторюсь, зазор шаровой в рычаге не всегда можно заметить, потому что он плавает немножко, а появляется вот на выворотах, на поворотах, на ямах. Очень сильно стуки, как кувалдой, бьют по подрамнику или по рычагу. Вот, в принципе. Ну вот еще, конечно, мало что может влиять, но все же это сайлентблоки стабилизатора. Задние они очень редко снашиваются. Они уходят долго. Вот эти у нас, да, проблемное место. За ними надо следить. Стуки еще бывают от них. Шрузы. Ну, шрузы, если он изношен, он в принципе он передает вращающий момент на стуки. Никакие он вибрации не должен передавать эти вибрации, там какие-то удары. Если он крякает, то начинается хруст, вы сразу это услышите.
Еще в руль может, забыл сказать, отдавать крестовина рулевого управления, которая соединяет рулевой вал рейки с рулем, с карданом рулевым. Там две крестовины, вот зачастую нижнюю разбивают. Ну так тоже миллиметровый люфтик появляется и начинает вот это на ямах руль гулять. Так, вроде все рассказал, все показал. Задавайте вопросы, узнавайте наличие запчастей, если кому что понадобится. Я буду рад ответить. Пишите, какое еще видео вам заснять, если будет время, я засниму. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи, всем добра.